Как избавиться от кашля всего лишь за пару дней. Эфирные масла для этого будут самым эффективным и безопасным способом. Итак, записывай рецепт. 1 капля пихта сибирская, 1 капля лимона и 1 капля ладана на 10 капель базового масла мы наносим на ладошку, затем наносим на область грудной клетки, проекцию бронхолегочной системы сзади вдоль позвоночника и делаем это каждые 2 часа. Плюс пьем много теплой воды для того, чтобы побыстрее избавиться от вирусной нагрузки. Еще больше рецептов я рассказываю на своей странице. Подписывайся.